Здорово. Здорово. О, ты же меня искал. Если не шутишь. Ты же меня искал. Ну, рассказывай. Я говорю, ты же меня искал. Ну, признавайся. Как, вот хотел спросить, как ты докатился... До жизни такой. Ну, вот знаешь, как колобок. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел. От лисы там и так далее. По списку помнишь, да? Ну, да. Колобок. Колобок. Не похож ты на колобка. Ты знаком с колобком? Вот смотри, у тебя богатое знакомство. Связи Конечно, криминально... и Сколько бегает, и столько с... людей связи. Бегает, в криминальном молоко. мире у тебя серьезно, я вижу, да? Бегать, но. Нет, я с криминалом. Далек. Не взяли тебя, да, в криминал? Нет. Чего? Я стараюсь стараюсь разные такие сообщества. Вернее, что, старался раньше. Сейчас дедушка старенький. Да ладно, плюс, посмотри 100. тебе это 72 года всего. Ну и что? Ну какой? Мало. Молодой орел. В России до 65 и половины населения не до... Ну, ну, я имею в виду мужского. Тут согласен. Не никто не совершенен, согласен. Но ну, а уже наши это ушки, куда уж тут. Да. Я уж всех на работе, с кем работал, всех пережил. Похоронил, да? Ну да. А Вовку, Вовку. Не понял. Ну, Владимир Владимирович. Владимир Васильевич. Владимировича, господи боже, Васильевич. Ну ладно, какая разница. Васильевича. Васильевича хоронить, когда будем. Он? Да он всех переживет при нынешней медицине. Сейчас все органы заме, заме, это, заменяют. У а, меня а, а, а вот знакомый а голову, голову. мозгишки то а, мозги, мозги, конечно, это трудно. Но, ну такое, когда-то был такой Беляев, угу, писатель. Александр, контакт. Сашка, Сашка. Голова профессора Доуэля, да? Да. Ну, был такой. Книжки читал в детстве. Ну, был такой, Саша Беляев. Ну, кто же не знает, я с ним лично знаком был. Ну, конечно, ну, да. А... Продавец Мне воздуха. Пил, пил, нет. Продавец воздуха, голова профессора доля Остров погибших да, кораблей. Да. Это я ему идею подал. Да. Да, вот, все правильно. А... Я же ему идею подал этих книг. Да, у... Ну а что ты думаешь? Хорошо. Правда он гад гонораром. Но... А сам чего -нибудь? взял бы, написал бы да. что-нибудь. Языками не владею, Ваше высокоблагородие, понимаешь? Языками? Ладно, не буду хамить. Так я же тоже вроде не хамлю, ну что ж тут? Нет, ну я такой, знаешь, я строитель по профессии. Привык так отвечать. У тебя самая мирная по профессия, понимаешь? Самая мирная после медиков. Да, самая мирная. После медиков. 50 лет, 50 лет, Саш, по Москве. Так это ты вот это вот застроил всяким говном Москву, матушку? Почему говно? Ну, а что хорошего? Ты посмотри, даже, посмотри, что даже сотворили с, Мос... с Москвой. Какой-то ну, ужас. И... Довольно... Не довольно прилично. То ли дело Новодевичье кладбище Кремлевская стена, а вот это понастроили небоскребов, понимаешь? Черт да. знает. Ну Кремлевскую стену итальянцы строили. гады вот, да? да? Ну вот тогда да, тут согласен с тобой. Промашка вышла, согласен с тобой. Да. Кремль весь итальянцы построили, соборы в Кремле, все это итальянцев работало да да, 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 да. А ты что построил в Москве? Ну вот, если взять э, от Манежной площади mm -hmm. и дальше вот по улице. Возьмем, возьмем от Значит, Манежной от и дальше обязательно. Mm -hmm. Под Тверской. почти каждый или ремонт или построили. Ты, ты советский Союз не любишь, я вижу, да? Советский Союз. Ну, как же ты улицу Горького, Филиппе. Тверскую, как ты улицу Горького, великого э, пролетарского писателя Максима Горького называешь Тверской? Ну, разве можно? Ну, разве можно? Ну, посмотри на себя. Ну, так это же не я переименовал. Вот гаджеш, а. А чё ж ты никак не протест? Ты же ее строил. А... а улицу Пушкина тоже переименовали. Ну, ты сволочь. Ты так про... вот Пушкина ужас. забыли. Да Пушкин, кто такой? Пушкин же не русский, а Горький. Алексей Михайлович, Алексей Михайлович Пешков. Вот этот русский человек. А гу, а, б, Пушкин, какой он русский? Араб ну, Петрович. Все да. русские. В смысле все. Соловьева смотришь. Ну, видел пару раз, Каюсь. Вот признаюсь. Ну, тебе, это пропагандона. Да, пропагандона да, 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 помет, который, да, да. Признаюсь, видел пару раз, помет соловины ты завис, дед. Дед, ты завис. Дед. Дед. Эй. Бикетов. Ау. Бикета ушел. Бикетов исчез. Ратибор, Галич, мои витанечка. Мои витанечка вам. Звезду делал, Алексей Бухарота. Ну, хиба так можно. Добро, что я, что я прочитал раньше. Пьешь. Пьешь, вижу, да? Что ж тебя сподвигло-то на распитие? А, -а, а нагулялся ты по Россиюшке, нагулялся ты по чужой земле, да, поносила тебя. Ай, беда, беда, умрешь скоро. Зачем ты зашел, если ты ничего не слышишь? Нет. Зависна гілляція, Ратібор. З вашими жартами, друзі, зараз я стрім зірву. Зависна гілляція. Ну, добре, як вже зависна гілляція, то нехай вони там всі позависають на тій гілляці. Добре, ось так. Не забуваємо про підтримку ступи для яги. І якщо ваша ласка вже після цього, то й підтримку каналу. Бо без вас не ступа не полетить, не канал не запрацює. Машин говорить.